Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я Галина. Я з України, хто не знає для новеньких Херсонщина. Так, і що в нас сьогодні? 26 березня? І розглянемо з вами такі питання. Тут от таке е, пророчество Мальфара. Про катастрофу в квітні на Чорнобильській АЕС, після якої настане мир. Що покажуть мої карти? За це пророчество за катастрофу у квітні 2025 року. Чи буде таке катастрофа на Чорнобильській АЕС? Я не знаю, у меня говорят, все договор уже. Первая карта договор, этот переход в другое состояние уже Украины. Уже ОСД договор. Стабильность. Ну, говорят, там под охраной, все под контролем. Положительный результат. Перемены. буде катастрофа на Чорнобильській аес у квітні цього року покажите пожалуйста не вона нерушимость говорят нерушимость Безполезна суета і карта перемоги у мене не показують, я не знаю так Ну давайте подивимося, що чекає Україну у квітні цього року. Покажіть, пожалуйста, що чекає Україну, які события, які переміни, события у квітні цього року, 2025. -го. Що чекає Україну? Чьи удары будут? Нарушение, несоблюдение данного слова, и все карта конфликта и башни. Чьи удары будут? Мстительные, потому что печаль, депрессия. Жиночка, я какая-то помогаю, одна друга, хорошее признаменование, удача. И тут удача открываем дверь. Ну, начало квитня и карта радости. Карта радости. Лицемерие и несоблюдение данного слова. Но говорят, восхождение. серьезно это. Это как катастрофа. Защита, помощь. уход врага. Вот все, враг и уход. Сильный враг и уход врага. Освобождение. Карта радости, все движинки какие-то помогают, удача, восхождение. Гибкость мысли уже люди это чувствуют. Но еще не соблюдение данного слова. Мстительные. В начале месяца еще там будут удары-прилеты. А так-то вроде перемены идут уже. Хорошие. Так. А чего будет заканчивание боевых дней до Великодня в этом Чи буде закінчення бойових дій? До великодня? дня. Перша карта договора. Договор. Перемены. И важное решение. Карта силы, перемоги, важный выбор, важное решение, перемены, колесница и первая карта договора. Ну что-то не соблюдение данного слова. Потребность в охране. Облегчение страданий. Сейчас на три карты кину. Чи будет закинчение боевых действий. До Великодня. Всего року. На три карты. Да, ні. Та что еще не. Да, Отсрочка. Первая карта, конечно, хорошие перемены. Важные изменения. А вот тут, тут завышенные требования и проблемы какие-то. Скрытая враждебность. Трошки отсрочка. До літа, мабуть. А травень місяць. Травень місяць. Чи буде закінчення бойових дій в Україні? Кінець, ось перша карта. Кінець. Да, травень. Кінець, перша карта. Обрив кінець І колесо фортуни. Вперед перемени. І покровительство. Король решающий. И да, и облегчение страданий, и решение такое. Травый месяц. Травый месяц должно уже. Ну, подеремся. Ну, если Путин нарушит мирную угоду, вот это вот, договорятся. Если он нарушит, что будет в Москве? Ну, допустим, на 9 травня. Это же для него дата такая, для Путина. Что может быть если вин нарушишь еще может быть на 9 травня вот, у Москвы? печаль депрессия азарт чего болезненно бои удар если вин нарушит удар мечи показали страхи страхи есть плохие приметы азарт и удар и ко... и... и опять удар Удар и распад, если вин нарушит, ударят. Чего война на территории России? По умеренности, да? Крошки-пизнишенька. Наложенное наказание. Ошибки, подлость. коса подкосы что по умеренности. Да, пизнишек. Чи будут защищены энергетические объекты Украины Видоток? так. Ну, такое решение. Решение такое есть. Ну, а лишь карта спекуляции. положительный результат решения проблемы. Вот такое решение по энергетичным объектам не быты, да? Ну, все карта спекуляции и конфликт. Карта конфликта, это может быть еще. Может быть удар. Перемены. Договор мстительний же і не данного даного слова. Все две карти випало. Щоб всього можна ожидати. Договор таки є. Не битий. Так, ну отаке розвідка щось там говорить. Розвідка, що Путін може вдарити. Ядеркою по Украине. Напоследок. Так и будет. Ядеркою по Украине. Ну, враждебность, конечно. Оправданное подозрение. Враждебность. Че будет ядеркой? Удары по Украине. Тупое упрямство. Нет. Мысли такие есть. Враждебность, мысли, тупое упрямство, разрыв и освобождение и обманутые надежды. Ну, недоверие и нестабильность. Карта вседозволенности. Нет. Препятствие большое. Но этого человека надо избегать. Можно ожидать всего. Не. Размышления такие есть. Чердары Путин ядеркой по Украине на три карты скажите мне, пожалуйста. Да, чи не? Не. Нет. Не. Защита хорошая. И препятствие. Не. Так, что там по Краматорску? Краматорск. Донецкая область. Еще чекаю Краматорск, Донецкая область. В ближайшие дни. что то может прилететь. Неприятно, неожиданность, и негатив и критичный момент. Краматорск. Еще может быть удар. Прилет. дружкивка Опять был прилет. дружкивка на ближайшие Вот уже пошли. Дружкивка на ближайшие дни еще чекаю. Так. Что еще может быть, какая-то потеря усе идет, проблемы и потери, и неприятная неожиданность. Ну как бы карты хорошие, как перемены идут, а что все проблемы и потеря. и трудное сражение. Что может быть еще, Дружкивка и Славянск. Славянск. Дружкивка, обережно, Краматорский Дружкивка, обережно. Еще прилеты, может быть, в ближайшие дни. Славянск. Еще чекаю на ближайшие. Тоже помощь хорошая. Борьба за выживание. Дьявол и необходимость в охранных действиях. Славянск. По прилетам. Ну так, вроде бы. Ну, борьба за выживание, необходимость в охранных действиях. Обережно. Еще сомнения на перекрестке и обманутые надежды и бедственная ситуация. Обережно, счастливец. Еще может быть прилет. Э, так. Суммы на ближайшие дни. Еще чекає? Каса. Суми обережно вообще. Перша карта. Коса. Печаль. Тіранія. Суми обережно. Загроза є. Полтава. на ближайшие дни. Еще чекаю Полтаву. Полтава, что может быть разрушение. Первая карта башни. Страхи. Настойчиво, серьезное вмешательство, терпение сверхмеры и разочарование. Полтава, что может прилететь. Так. Запорижье. Запорижье. На ближайшие дни. Еще за Запорожье. Выгодная сделка, приятное удивление, хорошие перспективы. Тут что? И удача, обнуление. В смысле, конец, потому что хорошие карты идут. Решение проблемы. Так. Тут еще подвешено и болезненно. Ну, можно не долетить, потому что карта хорошая. Але все ж эти подвешенное состояние и болезненно. И еще что-то может быть. Может зибьют, не долетить что euh, тут? Одесса. Что читает? Одесса, неприятная неожиданность и кризис, бедственная ситуация. Одесса, обережно. Харьков, Харьков, тирания, испустошение может быть. Две карты, все, чрезмерный энтузиазм. Что-то может прилететь Харьков. И изюм, просил глянуть, изюм, Харьковская область. Что чекаю на ближайшие дни? Плохие приметы и коса. Обережно изюм. Прилеты могут быть. Усилится ли мобилизация в Украине? Они не усилится, но будет по справедливости. И освобождение он там будет кое-кого потому что усталость, истощение и освобождение будет. И мобилизация, ну, будет, говорят, нерушимо. Так, как я, так и будет. вот по справедливости. Вот так. Ну, и что, и... Подивимся, что еще Чернигов. Чернигов. на ближайшие дни. Черниги в обережно. Неудача, подлость и, и карта прилета. Черниги. Черкасы. Черкаси ще чекає на ближайші дні. Сильний враг. Тут вроді нічого не, не, критичний момент якийсь. Укриті критичний момент і дьявол. Черкаси щось тоже що, може бути. Що там кривий ріг на ближайші дні? Днепропетровская область. Ненадежно еще. Разлад. Крывый рих. Так, неприятная неожиданность, из и... И и и... И карта конфликта. Крывый рих. Может быть, прилет, удар. Никополь. Никополь. На ближайшие дни. Так, Никополь. Никополь Тэш. Ну, как бы вот, завершение хорошей перемены. Але карта конфликта. какой-то прилет может быть еще. Тупое упрямство. Враждебность. Ну вроде должны быть перемены хорошие все две карты перемены и колесница а еще обережно днепро место днепро еще чекаю на ближайшие дни днепро, днепро нерушимость помощь хорошая, колесо фортуны. Так. Ну, еще нестабильность и карта страхи по умеренности, что подвешена еще неудача и разочарование, и несоблюдение данного слова. Не расслабляться Днепро. Оправданное подозрение. Пустые его серьез. Просится уже. Не проще не расслабляться, еще и обережно. Нестабильность. Еще что-то может быть. Так, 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 так. так. Энергодар подивлюсь. На ближайшие дни. Энергодар. Так, энергодар, завершение цикла и карта радости. Энергодар. И хорошие перспективы. И помощь хорошая. Так, под охраной. Защита. Удача энергодар. Может, и правда выйдут. По умеренности опять защита. Короли решают решение проблемы. Энергодар. Ну, тут вот одна карта еще может что-то еще нестабильно, но такие карты хорошие. Может и правда на выход. Облегчение страданий. Первая карта завершение цикла. Ну тут вот одна записалась карта мечи. Еще обережненько. Еще может что-то и прилететь. Еще чекаю Запорожскую АЭС на ближайшие дни. Запорожская АЭС. О, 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 о. Так. Новые перспективы. Решение императора. Новые перспективы. Положительное развитие. Сейчас посмотрим. как бы вот завершение спекуляция идет по завершению а все равно колесо, колесо фортуны перемены хорошие и положительное развитие и спокойное состояние Чему же будет удар на Запорожский? ЗАС? АС? Чему же будь, удар на в а ближайшие дни? Ну по контролем говорят, контроль и хорошие перемены и опять перемены. Не, ну и наверное, все. Константиновку щегляну. На ближайшие дни еще там чекаю. Константиновка, Донецкая область. Константиновка, Мстительная, еще на перекрестке. Хлопцы там, хлопцы там, долгие проблемы. Подлость. вседозволенность. Там бои, удары. Константиновка, удары, прилеты. Страхи, неудачи. Еще Горяжна константиновка Так, ну и что? Покровск. Еще чекает Покровск там на ближайшие дни. Покровск, Донецкая область. Тоже договор, и вот, дивиться, договор и удача, ясное видение. Покровск. от отсрочка, раздражение отсрочка, лицемерие. Хлопцы там отбывают. Надежные хлопцы, пожи, пожи. Под контролем. Хорошие новости. Хорошие новости. Сильный враг и трудное сражение. дело увенчается успехом. На выход. должны уйти. Должны уйти отъезд. Все под контролем. Хорошие новости и дело венчается успехом. Хлопцы надежнее отбывают. Так, ну и все на сегодня. Поделились. Я зараз хочу еще одно там просили мне Еще одно видео. На да, нет. Все на цьому. Дякую. дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Дуже вам дякую. Гарного дня, миру та добра. До побачення.